есть ли действительно нарушение в дыхательной системе. Это возможно новообразование голосовых связок, это может быть образование со стороны небных миндальной, задней стенки глотки, в полость носа, в носоглоточной миндальной, потому что в 90% храп, если мы говорим о детей, то он вызывает гипертрофия носоглоточной миндальной и небных миндалин. За счет большого увеличения ткани и большая потребность, потому что дети, как дети, обожают быть активными, лазят везде, гуляют, играют и так далее. То есть это нормально на самом деле. Но когда у нас увеличенная ткань, носоглоточная, небная, миндальная тоже, то оно как потребность в 2 раза больше, но из-за того, чтобы носом и так плохо дышит, и рот все время открыт, он сам по себе на самом деле вызывает храп.